Доброго ранку вас вітає програма рано вранці. І сьогодні велике свято богоявлення Господнього дозвольте представити вам нашого сьогоднішнього гостя. Це настоятель храму участь ікони Божої Матері, знамені протори Олександр Акулов. Празникам за святом вас. Дякуємо, що завітали до нас. Ну і перше, звичайно, що запитання історичне. Звідки почалося? Святкування це древніший християнський праздник Він, звісно, що з пірифіков. Точные, точные упоминания начинаются со второго века, когда отмечали крещение. Отмечали крещение и Рождество одновременно, потом исторически традиционно эти праздники разошлись, хотя они похожи по, по богослужению, но я думаю, что не в этом суть. А суть праздника Святого Богоявления и крещения Господа нашего Иисуса Христа а, исходит Исходит из самого Евангелия, у всех евангелистов упоминается крещение и Бога явление, потому что Господь явился в трех лицах. Во всем Своем Совершенстве Бог Отец, Бог Сын и Бог Святой Дух, сошедший на воплотившегося Иисуса Христа. И еще он называется просвещением. Но я думаю, что мы попозже поговорим про просвещением. Почему? Вот. Не только потому, что мы освещаемся водой. Вот, а потому что мы еще должны просвещаться э, духом и Бога познавать э, вот через этот праздник как можно глубже. Взглядки пишет, человек тоже пишет, целый взгляд через в полонку. Ну, это традиция, это традиция, это абсолютно не обязательно, знаете, как опять же у нас все немножко перекручивается, вот если ты не нырнешь в этот день, ты, значит, ты там чего-то не получишь, там чего-то, чего-то такого, чего сам человек не знает, что, чего он не получит. А на самом деле, больше всего, конечно, такое слово выигрывают, да, те прихожане, те христиане, которые придут утром сегодня на праздничное богослужение, кто поисповедуется, причастится вот, помолиться на специальном молебне, чин освящения, великое освящение воды. Вот, тогда, конечно, с радостью примет эти капельки, когда священник окропляет всех. Вот, наберет водички себе. Не обязательно набирать тоннами домой. Это воды, как у нас обычно в очереди стоят, ругаются даже. Ну, смысл до праздника, если человек стоит за водой, как за хлебом и ругается. Ну, и в этом не, это ж любой христианский праздник, это действительно радость величайшая. И не важно, сколько тебе водички достанется, там 10 грамм, 20 грамм, или ты целое ведро принесешь. Главное, как ты относишься к этой воде, как к великой агиасме святыня, как ты ее будешь принимать и для чего ты это делаешь, для освящения души и тела, для исправления внутри себя, и это делать нужно обязательно с молитвы, а не просто покропить. Для галочки, да. Ну, для галочки, да. И еще такое, знаете, люди говорят, вот я искупаюсь, там омою свои грехи, нет, нет, ни в коем случае. Грехи это в не грехи с ними надо бороться, вот, очень, через исповедь, через покаяние через причащение, через таинство церковное. Это вот как раз и есть вопрос просвещения, что человек должен как можно глубже становиться христианином, то есть богопознание, богоявление, богопознание, богопочитание. А если признавать только богоявление, и то с такими сомнениями различными, если суть в воде, то в чем смысл христианской жизни? Нужно стремиться к богопознанию и к богопочитанию, тогда... Вот, этот праздник увеличивается в своїх розмірах по значению для любого христианіна, кріщенного християнина. Ну, мабуть, знаєте, що учені відкрили, що саме 19 січня змінюється полюса магнітного поля землі, через що в водими гинуть усі мікроби. Ч, який, що з цього приводу думає церква? это великое чудо, которое признают даже самые яростные антицерковные люди или скептики. Да. Многие ученые давно признали уже, нет сомнений даже в том, что вода действительно, она не приобретает новые свойства, она становится такой же чистой, как она, какой она была, Богом создана вода при сотворении мира. Она очищается, то есть она приближается к той воде, к той первоначальном состоянии, когда она была чистая, полезная, то есть не, не замусоренная никакими там какими-то отходами или другими какими-то вещами. То есть она очищается Духом Святым самим Богом в этот праздник. Поэтому она и простите даже из-под крана, и везде она чистая вот, чисто освященное. Причем, достаточно таки давно и постоянно говорят целющие властивости воды, целющие властивости. Что это за властивость? Еще раз говорю, что э, любое лекарство приносит пользу, когда человек правильно применяет и знает, зачем это делает. Вот, э, традиционно, наша, к сожалению, большинство людей приходят в церковь, после богослужения уже, даже не заходит в церковь, даже свечку не поставят. А вот стоят на улице в очереди, еще раз говорю, с, такими, с какими-то такими лицами, знаете, как будто что-то произошло. Не праздник, а какое-то горе. И вот как во время войны последнюю каплю воды набирают, что вот на этом все в жизнь закончится. Вот это абсолютно неправильно. Сатанин должен прийти в церковь, он должен понимать, зачем он это делает. И действительно, разобраться самостоятельно. Сейчас же интернет, все доступно. Сейчас да. э, очень просто э, почитать. Мы разучились размышлять, думать, э, делать собственные выводы, Ну, правильно, собственно. Выда. То есть в, надо просто даже вот, и священника спросить, э, для чего это. Ну, как мы сейчас с вами разговариваем и пытаемся разобраться, для, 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 к чему служит этот праздник. Опять же, он служит э, не э, только, э, в первую очередь, для богопознания. Вот. Это самое главное. Для того, чтобы мы очередной раз убеждаемся, что Бог троичен. Он един, но Он троичен. Вот, что Господь Иисус Христос пришел ради нашего спасения. Что Он кровью искупил наши грехи. И что многие таинства в церкви, они способствуют исцелению и души, и тела человека. То есть, когда богоявленская вода применяется только для исцеления тела, человек думает, что он исцелится, он ошибается. Надо еще и душу исцелять. Вот. А душу исцелять намного сложнее, чем тело. Это, тоже, это целое... Для, для, для этого существует церковь. Для этого она построена, для этого мы, для этого мы крестимся, чтобы унаследовать жизнь вечную. Як ви думаєте, на вашу думку, що для православної людини є головним на хрещенні Господнє? Або освячення водохресної води, чи купання? В житті християнина на першому місці всегда любов стоїть. Це вот. ще один шаг до того, щоб полюбити Бога, полюбити ближнього, зробити якесь добре діло обов'язково в цей день. не только себе водички набрать, а взять водички и принести какой-нибудь больной женщине, старушечке, прийти в детские дома, там покропить с молитвой, детишкам принести это водички, вот, колядочки попить, Рождество недавно было, создать настроение настоящего, а не придуманного праздника, настоящего христианского праздника. Мы же отмечаем 2011 год Рождества Христова. Богоявление, чудо все признали, праздник величайший. Но почему-то человек не идет дальше. Почему-то он не идет дальше как Христу, он останавливается как будто перед закрытыми дверьми. И, и, и вот у него ключики-то есть в церкви нашей, да, Евангелия, это покаяние, это исполнение заповедей. Но вот эти ключики он специально теряет, потому что они ему даны от рождения, от крещения. Вот. Или боится эту дверку открыть. А эту дверку Христу нужно открывать каждому, у каждого свой путь. Но этот праздник, он как сказать, он массово предоставляет всем возможность как-то исп... я уверен, Я уверен, что многие через, вот, может быть, такое неправильное отношение, не церковное отношение к воде, потом придут в церковь и будут вести нормальную христианскую жизнь. Мне хотелось бы, чтобы поменьше было формальности, формализма. Вообще в церковной жизни, в религиозной жизни, вот где, где бы то ни было, а в церковной жизни не должно быть формализма. Все очень серьезно. Все должны относиться к этой жизни духовной более чем серьезно. А духовная жизнь начинается только с покаянного настроения. Если в этот день все равно человек не думает о, о своих грехах, и он должен радоваться того, что он осознает, вот тогда многие вещи бесполезны. Еще можно для вас, святого, слова побожания нашим зрителям? Из нашего разговора вот как раз мне хочется, чтобы мы стали э, на путь Бога познания с такими серьезными намерениями. Да, чтобы мы Христа познавали, чтобы Христос у крещенных людей стоял на первом месте в своей жизни. Вот если мы начнем к Нему приближаться, будем учиться любить Его, то мир преобразится и вокруг вас, и, и много изменится. С помощью, конечно же, и Святой Водички, но главное, с Божьей помощью преобразиться для того, чтобы унаследовать Царство Небесное в первую очередь. Мы должны к Нему стремиться, а все остальное нам приложится. Що ж, дякую надзвичайно зі святом вас! Дякуємо, що завітали до нас усім нашим глядачам. Я нагадую, що сьогодні до нас у гості завітав настоятель храму у честь ікони Божої Матері, знамені проти Олександр Акулов. Зі святом вас мої шановні на програма рано вранці свою чергу продовжує рухатися далі.